чому стоїть присмотрятися до цієї методики? От чому варто придивитися до якихось нових методів, таких як, наприклад, Сарген? Тому що, ну, я не знаю, як ви, але одного разу, просто лікуючись привичними прив... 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 методами, такими, як там, таблетки і такої сякої всякої, як звичайно, я помітила, що моя медицина, яка мала мене захищати, яка розвинута нібито, яка доказова нібито, яка нібито самоправильна і не, це, не займається самолічення, вона почала на мені просто заробляти. І тому в якийсь момент я зупинилася і думаю, як це так. Хвороб в мене все більше і більше, здоров'я в мене немає, гроші летять на діагностики, я хожу, збираю діагнози просто-напросто. І от у мене вже колекція діагнозів, колекція таблеток в холодильниці, а в результаті нуль. Мені стає все гірше і гірше, мені всі кажуть, що ви хотіли у вас возраст. А подижіть, якщо у мене зараз возраст, то ну, як дасть Бог доживу, то там, до 70-80 років, що буде казати тоді. на какой возраст будут тогда пенять, понимаете, и будут как в анекдоте, что плохо писаю, потому что просто кончилась моча. И поэтому, как и сейчас, я сама остановилась и подумала, что, ну, как уже живут люди в других странах, не только в наших, там, в захидных, не только западная медицина, какая, честно говоря, я сомневаюсь в ее эффективности только потому, что она продает таблетки по телевизору. А кто несет за это простить ответственность? И такие дорогие анализы, как будто бы, я не знаю, что, что они там делают с этой мочой, с этим калом, почему так-то дорого все стоит. И тому я начала сама шкать и вам так само рекомендую. Подойдите, до чего есть иншего. Есть медицина э, китайская, корейская. В Японии люди долгожители и э, используют различные методы. Даже до сих пор в китайских клиниках лечат банками, прогреванием, теплом. А мне все говорят, что мне ничего не можно. Мне не можно греться, мне не можно массаж, мне не можно то, мне не можно все, а что мне можно? Получается, мне можно жить с сдавленными позвонками, мне можно жить с развивающимся остеохондрозом, мне можно жить с спазмирующими мышцами, спазмами, мне можно жить с со зажатыми сосудами. С этим мне можно жить, но мне нельзя прогревать эти мышцы, чтобы они расслабились, мне нельзя растягивать позвоночник, чтобы расслаб... освободить нервы, мне нельзя освобождать вот эти зажатые сосуды, мне нельзя все это прогревать, но при этом доктор не живет в моем теле. Вин не мебель, вин не вечевая то, я, вин не спит в ночи, когда в него терпнуть руки, когда болят ноги, когда коли ныть колено. Вин всего не вин только может мне сказать, вам нельзя, никаких физпроцедур. Але виходить, е, по, що мені не можна процедури фізично, мені не можна прогрівати, мені не можна розтягувати, мені не можна працювати зі своїм позвоночником, а можна тільки слухати лікаря, який мені каже, що мені можна тільки операція, а після операції він житиме в моєму хворому тілі? відповідайте на ці питання саме собі і мені заодно. Розумієте? І тому е, звичайно, що якщо є прилад, який може робити по хребта безпечним методом, я не вішу всім тілом на перекладині, тому що я толстенька і мені тяжело. Ну, да тоже толстенька, ну такая себе, обычно зиночка. И мне просто чашку выси на турнику. Я не ход... ну, я як... сколько стоит процедура, чтобы работать в бассейне? Сколько коштует массажисты регулярнее, если заниматься массажем регулярно? Сколько это се грошечки, И это вролблять 10 дней, а на одиннадцатый день. А каждый день, что я сама делаю для того, чтобы у меня не сползали позвонки, чтобы они не зажимали диски, чтобы они не зажимали нервы, что я сама для этого делаю? Что я делаю для того, чтобы у меня не были в спазме мышцы, чтобы у меня не нарушалось кровообращение? чтобы у меня было хорошее питание дисков, которым и так и там сосудов-то особых нету, чтобы питание, они там через мышцы питаются. Что я сама для этого делаю, что я делаю для этого каждый день? И поэтому, конечно, обратить внимание на инструмент, который может в этом помочь. На инструмент, который поможет жить без боли. Каждый день жить без боли. Заболела спина, и ты каждый день можешь себе эту спину порихтовать, поставить на место позвонки. Причем безопасно. Вот, пожалуйста, легла на прожектор, и вот пошло вытяжение мышцы. Вот оно под весом тела, под весом моей головы. Вот у меня идет вытяжение позвоночника. В, в одном месте. Не весь хребет тягнеться на турніку, а тільки оце одне місце. І так я можу зробити витяжку всього хребта, просто лежачи на полу. Наприклад, якщо це цей портативний маленький апарат. Якщо це автоматичне, велике лікувальне ліжко СРГ, то я можу робити на ньому. У мене є таке ліжко, я лікуюся на ньому вже 20 років. 20 років щодня я свій хребет ремонтую, тому що щодня я хожу. Щодня я хожу вертикально. І в мене сам позвоночник, он дуже велика нагрузка на нього. Очень большая нагрузка на позвоночник. У меня голова, не знаю сколько килограмм, там 4-5, сколько давит все время на шейный отдел. Постоянно сидение в гаджетах, тоже идет давление на, на нервы, на мышцы, на все. И для того, чтобы все это поставить на место, каждый день я прохожу эту процедуру. Я ложусь на аппарат и делаю себе вытяжение шейного отдела за счет веса головы. У меня голова вытягивает мой шейный отдел своим весом. Только потому, что вот меня мышцы прогрел нефрит. Нефрит это лечебный камень на востоке. Нефрит ценится дороже золота. Это лечебный камень, я нефритом прогреваю свои мышцы, и мышцы разогреваются, и дальше переставляю прожектор весом головы, я делаю вытяжение мышц. Я растягиваю, чтобы вот эти нервы, которые идут в руке потом, и из-за этого у меня терпнуть руки по Из-за того, что у меня идет тиск на шейный видел, у меня затискаются эти нервовые закинчения, у меня туда терпнуть руки. И щодня я снимаю вот это, за, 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 как оно называется, защемления, я занимаюсь все защемления, чтобы у меня были эти мышцы свободные, прогретые, хорошо, чтобы они были нормальные, чтобы у меня были нервы не зажаты, сосуды не зажаты, чтобы было хорошее кровообращение головного мозга, чтобы у меня мозги соображали нормально, ничего не болело, там голова не болела. И вот это я проделываю каждый день, на это у меня уходит всего 40 минут, без похода в поликлинику, без врачей, и без их него не можно. Я сама себе говорю, что мне можно, что мне нельзя. Я сама себе хозяйка. Я сама себе роблю эти процедуры уже 20 лет. И ничего я не умерла, ничего за мной поганого не сделала. Почему можно жить с болью и нельзя эту боль убирать? Почему можно жить с спазмированными мышцами, с зажатыми нервами, с остеохондрозом, с разрушением позвоночника, и нельзя этот позвоночник растягивать потихоньку на аппарате, нельзя прогревать эти мышцы, нельзя улучшать кровообращение? Почему можно жить с болью и нельзя это все убирать? Вот у меня в чем вопрос. И доктор, который говорит мне, тебе нельзя никакие физпроцедуры, он не живет в моем теле, и он не испытывает мою боль ежедневно. Поэтому я сама себе хозяйка, и я сама себе говорю, что мне можно и что мне нельзя. Мне можно делать эту процедуру. Подумайте над этим.